позволила обнаружить ни одной зацепки. Вот такая погода у нас сегодня. Снегу летит. Родственников через ДНК. Я была счастлива и вместе с тем шокирована, а еще и нервничала, потому что не Вон знала, какая хлопьями Наталья в жизни. Я летит. подумала, что она Красота. может оказаться Зима стереотипной наступает. моделью, но она вела себя очень естественно и была простой в общении. Это Такая кадры первой погода. встречи. Парижский аэропорт, Дженнифер, Наталья Водянова и ее муж Антуан Арно. Ох, снег, снежок, Ну, жизнь белая как метелица. сказка. Если Говорит, разумеешь, что просто любит, а брякнет самой на не поворотах верится. судьбы Натальи Водяновой. Вот Она так. бросила школу и пошла Погодка торговать на рынок, чтобы помочь маме и сестрам. поменялась. Вы заметили? Дневник Ох, зимушка, провинциалки зима. превратилась в главную героиню подиумов и светских журналов. Красота. Это композитки некоторых известных российских моделей. Своеобразные визитные Красиво. карточки, которые раздают потенциальным заказчикам. Здесь и Наталья Водянова. Хлопья. Вот здесь совсем юная, ей 16. Здесь 17. В ее жизни уже появилась работа с фотографом Алексеем Вот Васильевым. так. Скоро появится и первый контракт с международным модельным агентством. Спустя годы эти фотографии по-прежнему помогают продвижению в карьере. Только теперь их изучают читатели, зрители и физиогномисты. Область зоны глаз очень схожа с Натальей. Но вот с Алексеем, как мы видим, очень Зима различную структуру торжествует. в носовой зоне и в структуре скул. Так, кем же приходится Дженна Бернс Наталье Водяновой? Сестрой или дочерью? Слишком много в этой истории недосказанного. Хотелось бы вот понять, кто сдавал материал со стороны Вот, ремонты начались у нас. Давно не было. Это вызывает большой вопрос. История со скаутом даже может в чем-то логичнее. Еще логичнее обратиться к науке. Генетическая экспертиза развеяла бы все сомнения. Можете согласиться? Могу. Но, кажется, точного ответа в этом семейном Так, вопросе всем пока-пока. придется. Как там говорят, 99